Администрация Байдена разрешила Украине наносить удары дальнобойными ракетами по территории Курской области. Решение совсем не сенсационное, довольно ожидаемое, но коротко о нем поговорить нужно. Начнем с прогноза. Сегодня обязательно встанут в шеренгу все дежурные спикеры от Пескова до Захаровой и произнесут ровно тот текст, который уже не раз произносили с момента первых поставок Украине тяжелого вооружения. И на этом официальная реакция будет окончена. Мы в очередной раз увидим подтверждение истины, о которой говорили. Действия Путина никак не связаны с поведением Украины и ее западных союзников. Путин делает все от себя зависящее и ведет войну всеми средствами, что у него есть. А страхи союзников относительно сближения России с КНДР, относительно помощи хуситам, атакующим суда в Красном море, бомбежек городов и инфраструктуры – все эти страхи реализуются без какой-либо связи с внешними раздражителями. И еще кое-что. Сейчас активно форсятся схемы, на которых украинские ракеты достают до Москвы или даже дальше. Схемы эти не имеют никакого отношения к действительности. Во-первых, зона поражения четко ограничена именно Курской областью. Во-вторых, предел дальности ракет, поставленных Украине, 300 километров. Даже если у какой-то ракеты есть модификация, способная лететь сильно дальше, ее, согласно международным договорам, нельзя экспортировать никому, ни за какие деньги и не в рамках помощи бесплатной. На этой войне случится еще много открытий чудных. Давать зуб за то, что никогда и ни при каких обстоятельствах атакамс не прилетит в Москву, я не буду. Но в обозримой перспективе можно об этом не переживать. Само разрешение на дальнобойные удары по российской территории нет смысла рассматривать вне контекста. А он вышел настолько вопиющим, что дальше некуда. 3 дня назад, впервые за 2 года, Путину позвонил канцлер Германии Шольц. Если судить по тем пресс-релизам, которые выдали стороны, это был разговор 2 радиоприемников, настроенных на разные волны. Стороны друг другу повторили все то же, что 2 года назад. Шольц призвал к миру, Путин воспроизводил методичку собственной пропаганды. На том и разошлись. Но сам факт такого звонка – штука важная. Никто канцлеру Шольцу спасибо за этот звонок не скажет. Разговаривать с Путиным в нынешних обстоятельствах жанр заведомо унизительный. Тем не менее, Шольц на это пошел, сопроводив все публичными декларациями о том, что надо разговаривать и договариваться. Спустя сутки после этого разговора по Украине был нанесен, если не самый, то один из самых массированных ударов за все время войны. Били всем, что есть в наличии. Шахедами, искандерами, кинжалами. Вполне демонстративно били по гражданским объектам. Могло между этими 2 событиями не быть никакой связи? В принципе, могло. Ведь интенсивность обстрела украинской территории зависит от физического наличия средств поражения. Ракеты производят не так быстро, их какое-то время накапливают, а затем запускают большой пачкой, куда глаза глядят. В принципе, такой удар мог быть запланирован заранее, а звонок Шольца просто с ним совпал. Но даже если так, то совпал он максимально демонстративно. Со стороны все выглядит так. Любые попытки о чем-то с Путиным разговаривать, как-то его увещевать, давать ему возможность вновь ощутить себя тем, с кем возможны переговоры, только убеждают его в том, что он хозяин ситуации и провоцирует на более кровавые перформансы. Понятно, что никакой западный лидер не хочет оказаться на месте Шольца, того, кто своим соглашательством и нерешительностью поощряет маньяка на новые свершения. Совпадение это или нет, но нет более внятного способа показать. С Путиным разговоры не просто не работают, а хуже, работают в обратную сторону. Но это не весь контекст. Еще важная часть контекста заключается в том, что 2 месяца, которые остались президенту Байдену и его администрации, это сессия хромой утки. Наша пропаганда словосочетание «хромая утка» применительно к Байдену очень полюбила, потому что это звучит унизительно. Но на деле хромая утка – птица опасная. Сейчас короткая реклама, а потом поговорим об этом подробнее. Пляжный отдых традиционно самый популярный у россиян, особенно у жителей больших городов. А что если бы можно было поехать не в курортный отель, а в собственный домик? Где-нибудь на Бали? Думаете, это недостижимая мечта? Не такая уж и недостижимая, если остальное время этот домик сдавать. На самом деле это довольно популярный вид инвестиций, и существуют компании, которые предлагают такую недвижимость под ключ. Я вам сегодня хочу рассказать про Break Property, одного из крупнейших девелоперов на Бали. Они работают с 2016 года и построили больше 44 тысяч квадратных метров высококлассной курортной недвижимости. А сейчас они запускают проект Elysium.
Он расположен рядом с предыдущими объектами, то есть в уже обжитой зоне, и в 2 шагах от пляжа. Это тоже позволяет с большей вероятностью прогнозировать, что новый проект покажет такие же хорошие результаты, как и ранее запущенные проекты. Ведь, например, на уже построенном комплексе Болливуд загрузка за прошлый год составила 88%, что является довольно высоким показателем. В комплексе будут построены виллы и компактные апартаменты с собственным садом, балконом и видом на океан и горы. Кроме того, здесь запланировано 2500 квадратных метров общественных и коммерческих пространств. Рестораны и кафе, магазины и коворкинги, тренажерный зал, спа-центр, йога-студии, уединенные места для медитации и зоны отдыха с просторными бассейнами. Ориентируясь на предыдущие проекты, можно предсказать, что такая недвижимость может приносить 12-16% годовых. Плюс еще в том, что на Бали сезон круглый год без перерыва, да еще и поток туристов постоянно растет. Например, в апреле 24-го их было на 28,5% больше, чем годом ранее. А это, естественно, приводит к росту стоимости недвижимости. При этом хлопот минимум, все сдается под ключ, в цену входят даже вилки и ложки. Все объекты застрахованы, застройщик дает гарантию 7 лет на качество постройки. Туристам недвижимость сдает управляющая компания, она же занимается уборкой, ремонтом и другими текущими вопросами. Вам остается только получать доход. Ну и, конечно, если вы захотите сами там отдохнуть, ваша вилла или квартира всегда к вашим услугам. Сейчас у Брейга действует акция. Вы оплачиваете только часть стоимости недвижимости, а оставшуюся часть можно будет гасить с доходов от аренды. А с промокодом MAXCATS вы получите специальные условия на обслуживание от управляющей компании, что еще больше увеличит доходность инвестиций. Все подробности по ссылке в описании. А еще у Брейга есть русскоязычный YouTube-канал, где рассказывают о тонкостях инвестиций в недвижимость на Бали. Заходите, изучайте и подписывайтесь. Продолжим. Мы говорили, что Байдена пропаганда полюбила называть хромой уткой, потому что это звучит унизительно. Но на деле, вообще-то, хромая утка – птица опасная. Администрация, которая уже точно уходит в полном составе, которая свободна от сохранения хрупких межпартийных компромиссов, от соблюдения всяких сложных сделок. Свободна от переживаний о том, как решения, принятые сегодня, аукнутся завтра. Такая администрация очень свободна в своих действиях. У администрации Байдена нет никаких мотивов упрощать жизнь Дональду Трампу. И вообще задумываться, как он там своим кавалерийским наскоком в 2 притопа и 3 прихлопа собирается решить все мировые проблемы, в чем, конечно, мы ему желаем всяческих успехов. Текущая администрация достаточно свободна, чтобы разом принять все давно перезревшие решения. А разрешение на дальнобойные эти удары в военной логике перезрело давно. Война, где одна из сторон воюет со связанными за спиной руками, это нонсенс. Так вообще-то не бывает. Формат военной помощи в час по чайной ложке, к которой еще и 3-томник правил прилагается, здесь не бить, там не бить, тут не использовать, это что-то довольно странное. В принципе, для американской политики это скорее типично, чем нетипично. Когда администрация меняется на противоположную, когда ожидается основательная смена курса, самое время почистить все хвосты, закрыть все взятые на себя обязательства. Тем более, когда появляется настолько чудовищный повод. Откровенно варварский и совершенно демонстративный удар по гражданскому населению Украины, заведомо ничем не спровоцированный, осуществленный только потому, что Путин мог его осуществить. Еще довольно важное обстоятельство в том, что это одно из решений, которое новой администрации под командованием Трампа будет очень сложно откатить. Трамп и без того постоянно отбрехивается от излишних симпатий к Путину. Но отмена такого решения будет выглядеть как прямая помощь Путину, причем военная помощь. Если смотреть с точки зрения американской политики, это довольно своевременное и сильное решение. И что бы Трамп ни делал, а мы без малейшего понятия на самом деле, что он будет делать, ему придется исходить из реалий, которые уже есть в наличии, что Украина использует американское дальнобойное вооружение по военным целям на российской территории. И это решение, конечно же, развязывает руки европейским союзникам США. Пока сведения о разрешении ударов европейскими ракетами крайне противоречивы. Но плюс-минус понятно, что решения, если не приняты, то близки к принятию. Европейцы не раз говорили, что тут ход за Соединенными Штатами. В конце перейдем к единственному, что во всей этой истории способно как-то поднимать настроение. К реакции Z-сообщества. Сообщество это всегда находится в довольно унизительной дихотомии. С одной стороны, надо всякий раз воздавать руки к небу и вопрошать: когда же мы уже начнем воевать по-настоящему?
Когда же объявим войну США и весь мир уделаем в труху? Когда же Верховный примет то самое решение? С другой стороны, они понимают, с каждым следующим разом таких призывов они выглядят все большими идиотами. Что их Верховный совершенно не видал себя в гробу, и дурак-то дурак, но мыло не ест. Поэтому реакция гуляет в амплитуде от бахвальства и шапкозакидательства, мол, да такое разрешение ни на что не повлияет. Ну что нам эти ракеты, раз наше ПВО так успешно справляется даже с тучами дронов? До полупанических надежд, что хоть в этот раз кому-то заранее придет в голову отодвинуть все важные объекты за пределы радиуса действий атакамсов и не устраивать построение солдат прямо в зоне поражения. Каждая из реакций обязательно дополняется стенаниями относительно недостаточной решимости российского начальства. Ведь если бы была решимость объявить войну сразу всему НАТО, никаких ракет бы сейчас не полетело. Не ищите внутренней логики в этих утверждениях, ее там нет. Типа, если мы не хотим получать натовскими ракетами, то нужно было начать войну с НАТО. Но раз уж мы получили натовскими ракетами, то это НАТО напрямую воюет с нами, и вот это уже плохо. Потому что не мы воюем с ним, а они с нами. Ну, Z-Telegram в полной своей красе. Что касается ситуации в целом, то вот как выглядит маленькая и победоносная война в конце третьего года. Российская армия, исчерпав собственные ресурсы, пополняется техникой и боеприпасами из Северной Кореи. На Курскую область вот-вот начнут падать американские, а следом за ними и европейские ракеты. Недалек день, когда опорный пункт Северной Кореи на российской территории разнесет американский атакамс. Мы имеем дело с какой-то антиутопией не самого высокого пошиба, ставшей реальностью только благодаря последовательной и самозабвенной глупости одного человека. При Советах был анекдот о перестрелках на финско-китайской границе. У нас украинцы будут воевать американскими ракетами против корейцев в Курской области. Если есть какой-то лучший способ доруководиться до ручки, то я его не знаю. До завтра.